Если у вас есть печка и, соответственно, образуется зола, ни в коем случае не выкидывайте ее, потому что зола может отлично послужить в хозяйстве. И через некоторое мгновение я вам покажу, что можно из нее сделать несколькими простыми манипуляциями. Ну, конечно, понятно, что летом ее можно высыпать на огород, смешать с ней землю, будет определенного рода удобрение. Но это не все. Сейчас у нас на улице зима. Обычно мы просто высыпаем куда-то, да, там, под куст или в мусор. Но ни в коем случае золу не нужно выкидывать. Ну ладно. Время проводить с ней манипуляции. Пойдемте. Во-первых, друзья, золу можно использовать против обледенения дорожек. Совсем немножко ее требуется для этого. Ох, горяченько еще. Вот таким образом рассыпаете ее и никогда на дорожках не подскользнетесь. По весне ветер просто раздует ее в разные стороны, она смешается с землей и будет прекрасное удобрение. Но самое главное, друзья, из золы и отработанного машинного масла можно сделать прекрасную смесь, жидкость для розжига. Сейчас вам покажу, как это делать. Вот у нас зола, вот у нас отработка. Загустела, зима все-таки, но ничего. Можно вручную помешать, но я предпочитаю вот так. Еще немножко. Почти готово. А куда еще девать отработку? Выбрасывать или вот под такие нужды? Вот, друзья, посмотрите поближе. Вот такая жидкость у нас получается. В отдельную кастрюльку. И сейчас покажу, как это работает. А теперь розжиг банной печи. Кстати, друзья, преимущество такого розжига в том, что он практически не коптит. Хоть и состоит из золы и машинного масла. Так. Вот так помазать несколько деревяшек. И все. И можно закрывать печку. И все будет хорошо. Никакой бумаги, ничего такого не нужно. Разжигается все прям шикарно. Начнем. Все прекрасно будет гореть. Поехали. Все шипит, дрова сыроватые, но видите, как розжиг работает. Все будет классно. Вот так, друзья, печка затоплена. Скоро будет прекрасная банька. А наш раствор накроем крышечкой до следующего раза. Кстати, концентрацию подберете себе сами. Если будет слишком жидко, плохо будет гореть, можно добавить немного золы. Ну или наоборот, добавить немного масла. В общем, поэкспериментируйте, и у вас будет ваш собственный рецепт. Не выбрасывайте золу, она прекрасно может послужить в хозяйстве. А я с вами прощаюсь. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал и всего доброго.